Да, только по-русски, надеюсь, вы не против. А то тут много националистов. Начинаешь по-русски разговаривать, говорят, москаль, москаль. Да, всем, всем, передаю всем нашим украинцам привет, кто на Майдане там отстоял, много всего сделали важного для страны, для, для будущих поколений. И мы считаем, что вы молодцы, собрались вот здесь поддержать вас, как насколько это возможно. И сейчас я считаю лично, что очень важно не дать расколоть Украину. Так что я считаю, поэтому мы должны продолжать собираться. Многие говорили, что сегодня уже нет смысла выходить, так как президента уже выгнали из власти, но сейчас начнут рваться новые люди, которые там не должны присутствовать. И Нельзя менять одно зло на другое, поэтому мы сейчас должны быть все как никогда едины и продолжать бороться э, за, за хорошую жизнь в Украине. Всем спасибо большое. Я с Днепропетровска.